Друзья, первая лунка в этом году. Открываем лед. Рыбалку на твердой воде. 23-й год. Первый лед. Лед прозрачный. Будем первую луночку. Первая лунка есть. Так, первая щуковочка. Взял, выписал на Валбересе вот такие белорусские щуковки. Будем тестить, как они себя поведут. Как всегда, наш подшкурник. Легендарный подшкурник. Но тут мне уже что-то не нравится. Здесь леска, или пока новая, сбрасывается. Может, пока новая. Имеется тормоз. Делаю две подмотки. Флажок. Флажок. И живет. Еще темно. Плохо видно, наверное, пока. Все. Открыто. Друзья, я рад видеть вас на своем канале Рыбалка АТБ. Меня зовут Евгений. Выбрали сегодня на первый лед. Открываем лед 2023-2024 год. Выбрались на Старицу. Идет, правда, дождик. Штормовое предупреждение сегодня было. На сегодня. И как бы лед чистый. Прям загляденье. И у нас сработка, ребята. Короче, Петрова, фишка от Петрова, щуковки. Сделал такой на них повешал, короче, французские двойники. И приобрел белорусские щуковки высокие. На них повешал эти подшкурники. Вот расставлялся. Как бы расставился уже, да, приехали поздно. И вот только поставил француза недавно. Но буду ставить их далеко от себя, чтобы за ними не бегать. Так что и не тороплюсь. Просто нету опыта у меня на французские подшкурники. Говорят, надо ждать. Ой, подшкурники, тройники. Приехал с Олегом, с Виталий. Они там дальше чуть-чуть рыбачат. Лед 5-6 сантиметров. Короче, вроде ничего. Нормально. Куда хотели, туда попали. Лед стоит. И я не знаю, вот. Ну, покручивает, я не знаю. Будет толк, не будет. Так покручивает. Ну, не сильно. Ну, не ощущаю ничего. Сейчас попробуем вытянуть. О! Короче, первый окунь в этом сезоне по твердой воде.
Взял на двойник, заглотил прям хорошо. Всего чебака съел полностью. Теперь как вытаскивать крючки эти, надо еще научиться. Лайкосик заряжаем, дальше смотрим, посмотрим, что получится. Ребят, короче, щуковки, блин, падают от выстрела. Сейчас прибежал, только сейчас окуня вытащил. А тут слышу, что-то упало. А тут жерлица упала у меня. Наколенник забыл, блин. Короче, это. Ну, первый лед. Ушла, пришла. Ага, что-то есть, ребят. Держит. Что-то держит. Наколенник забыл. Теперь на колено не встанешь. О! Есть, ребята, что-то есть. Что-то неплохое. Хорошее. Что-то идет. Ну не газуй так. Вот она, вот она. О! Че мне первый лед нравится, блин. Это когда щуку видишь ты. Сейчас я камеру на грудь повешу. Следующая поклевка будет такая. Базара нет. Дождались мы льда. Вот она. Первая щука. Первый лед, ребята. Все, открылись мы. Уже доволен. Поймали щуку. Уже открылись. Вот она, красотка. Ах, красавица. На льду вода, дождь шпарит. Вот она. Ай, молодец, молодец. Лайкосик, ребята. Пока ходил жерлицу, заряжал с этого, с окуня. Тут у меня сработка. Ветром уносит. Ветер сильный дует. Порывы хорошие. О, что-то дергает. Бросил. Или подтягивается. За чебаком как будто идет. Нагрузка есть, чувствую. Нагрузка есть. Или камыш, или щука. Не, щука. Дождь начался конкретно. Опа. Вот она, ребята, идет. Не крупная, правда. Вот она, вот она. Вот она, красавица. Есть, родная, пошла жара. Пока, короче, эту заряжал. У меня сработка вот здесь вот произошла. Лед тонкий. Чё кайф первого льда? Это когда видишь щуку, как она выходит из лунки. Это вообще кайф. Как крутится катушка.
Ощущение щуки на крючке. Вот она. Там она. Вот она забирает. Уходит потихоньку. Забирает потихоньку, забирает. Оп, подсекаем вот так вот. И все, потихоньку выводим. Вываживаем. Не торопимся. Сейчас где-то появится. Вон она появляется уже. О, хорошая щучка. Нормальная такая. Дергается, дергается. Вот она. Вот она. Ух! Пошла красота. Пошла красота. Потихоньку, потихоньку. Ух! Как она стартует красиво. Ух! Это когда хорошо, когда видишь щуку. И она, вот она, ребята, на месте. Но это бы не ушла бы. Заглотила прям шахту. Взяла жадно. Живец еще в порядке. Его можно поставить еще разочек. Пока поймаем, не клюет что-то. Друзья, короче, все, я не выдержал. Блин, дождь идет, идет. Прям хорошо. Короче, построил себе вот такую халабуду с корыта, короче. И это. Ну, буду ждать, когда дождь пройдет. Он вроде не на весь день. Временами дождь, снег будет. А так, если буду сидеть, короче, промокну, дождевики не взяли, палатки не взяли, короче. Спонтанный получился первый лед, короче, выезд. И это. Ну, посижу так пока, короче, понаблюдаю за щуковочками. Как-то так, короче, вообще. Все, продолжаем, смотрим дальше. Чайку попить сейчас. Пойду за сумкой схожу. Чай глотну. Короче, ребят, чуковки падают, блин. И снега нету, и ветер бешеный. За ветром. Здесь я уже вытаскивал щуку. Вот. Потихоньку крутит, но не боится, хотя лед чистый. Обычно по такому льду подходишь, она к лунке подходишь, она начинает стартовать, газовать, убегать. А это не боится еще. Сейчас попробуем подсечь без лески в руке, так за катушку. В принципе, уже хорошо тянет. Хорошо тянет. Вот она. Где-то здесь уже. Тащила недалеко. О, это даже окунь. Вот, ребята, окуня на подшкурник без проблем берут. Заглатывает хорошо. Такой окунь хороший. Зачетный. Взял. Вот он без проблем заглотил. И пошел гулять себе. Вот такой вот. Ребят. Нормально. Вот такой у меня быт, короче. Сижу, короче, чай пью, перекусываю.
от дождя спрятался. Боль-моль. Хорошо. Ребята, сработка с перевертышем. Короче, падают они. По первому льду падают. Короче, дождь задрал. Идет. Сейчас вроде перестал. Тучи такие подошли, как будто снеговые. Может, снег сейчас пойдет. Стала, стоит, держит. Тянет. Двигается туда, к берегу. Подо мной прям ходит. Ой, бай. Есть, идет. Хороший. Улетает, щуковка улетает. Такая красотка, короче. Стой. Подожди. Да ё-моё. Ты чё, мать? Ну-ка перестань дергаться. Такая вот красотка. Ветром тащит на середину. Ой, еще один флажок. Блин, там улетит, наверное. Сейчас груз здесь скину, чтобы щуковка не сулила никуда. Ветер холодный, блин, мокрый весь, короче. Ветер холодный очень. Ветерок. Натяжка вот туда идет. Оба! Живец целый. Подшкульник в жабрах. Разорванный весь. Жабры разорваны. Каждая сработка падает, щуковка почти вся. Спасует как.
ребята, окунь, смотрите, зачетный. Зачетный окунь, смотрите, как... У нас работочка. Видели? Все вода. Все вода. Тянет, потянет, тянет, потянет. О, что-то серьезное. Ну не прям серьезное, но серьезное. О, как она тут творит чудеса. Красотулька. Красотулечка. Рыбеха. Нормальная рыбеха. Друзья, ну чё, короче, мы порыбачили, отрыбачили первый лед. Долго не время час, начало второго. Будем собираться домой, потому что все промокли, мокрые. И поедем пораньше, короче. Так что, ну что-то перестала брать уже. Ну и брала вяло, не очень. Крупная щука, ну попадались, окунь неплохой залетал. Что скажу по новым щуковкам, которые выписал Свалберис, белорусские на ножке. Неплохие, но не для первого льда. Ну, в принципе, для первого льда надо шипованные щуковки. Сейчас чуть-чуть снежком припорошит и будет нормально все, я думаю. И переворачиваться не будет, потому что сегодня ветер бешеный. Она переворачивала, скользко, улетала. Даже фишка Петрова укатывалась с лунки. Ну, ветер большой, сильный. Ну, все, будем закругляться. Сейчас пойду соберу щуковки. Если что-то поймаю, еще покажу последок. Все, всех обнял. Всех с первым льдом. Пока-пока.